что ее не снимет. А? На ходу не снимет, это надо. Надо заглушить. Что ты делаешь? Ну да. Вот это дело. О, еще больше всего. Газ дает. Что-то они тут наколхозили явно. Она уже нагрелась. Она нагревается, ее нет. Ну, чуть-чуть есть. А вот сейчас вообще. Да, давай. Подержи. Наступай, шмук. Что? Как он так со сквистом работает, ГРМ? Вообще работал идеально, пока не поменяли. Ну что это за срань? Тоже? Тык. Что это может вообще быть? Не, ну если включаешь драйв, оно учащенно, а ну включи драйв. Где-то отдаленно есть что-то, ну. Ну, сейчас типа прогрелось немного. Ну да. Ну чмыха по воздуху. Так на горячей может и не быть. Прямо как шмокает это воздух. Во-первых, поменяй воздушный фильтр. Да поменять-то поменяю. Ну, Не, может быть. понятно, что его это самое, ему не хватает воздуха. Ну, Ну, просто воздух воздух. чуть-чуть. Давай вообще его уберу. Если у нас это изменится. Давай я заглушу пока. Че, давай, может.